So me, me. Триває вікенд експрес, діря рубрика «Автопаті». І на цей раз ми завітали на турбазу у селищі Кудашево. Завітали ми на вечірку, що присвячена дню народження колективу Бальшая шишка. Цікаво, а чим краще вечірка на турбазі, ніж у клубі? Зараз про це і запитаємо гостей сьогоднішньої паті. So Предпочитаю на турбазе, думаю, на свежем воздухе гораздо приятнее. В ночной клуб можно пойти всегда, а вот на природу не всегда выпадает. Так что лучше всего на природе. На природе лучше. Нет, ну конечно, лучше на открытой местности. А чем краще? Ну, природа, зелень! А в клубах, а в клубах мало этого пространство, клаустрофобия. Ну, всегда, конечно, лучше отдыхать с друзьями на свежем воздухе, на природе. Это, по-моему, для всех всегда лучше. Это не клуб, не закрытое помещение, но, по-моему, тут все понятно, почему лучше. Собственно говоря, если касаемо какого-то летней поры года, то есть, конечно же, лучше тогда отмечать это все на природе, а тем более, если вот такие тусовки устраиваются, а почему и нет. Нет каких-то вот этих стен, которые отдавят. Иногда бывает такое, что ты, если часто ты работаешь в клубе, бывает такое, все надавило на голову, хочется просто, чтобы было пространство, чтобы была речка. Конечно. конечно же, на природе, потому как здесь ты более расслабляешься, можешь себя комфортно чувствовать в своей одежде, опять-таки, да можешь просто побалдеть, попеть, лечь спать под Ивушкой вот этой вот. Можно кто-то как будто покупается. В общем, на лучше. В клубе начинается какая-то заморочка. Кто круче одет? А какой сегодня диджей? какая сегодня шоу-программа? Что мы сегодня будем пить? А всем все равно, что пить, все равно, что танцевать и на кого смотреть, и как одеваться. Вот, самое главное. Можно порыбачить, кстати, я очень люблю рыбалку. Да, кто кабинет? Отлично! Иваныч Скворцов. Да, то мне сказали, вы лучшие голоде лагопед. Да, то вас не обанули. Да что-то нагибалово такое. Как вы удалось от достижек? Ты за цирик? Ну, за первый год нашего предприятия, мы добились очень многого год назад никто нас не знал никто нас не слышал но вот теперь как как вы видите как вы знаете что то кто-то знает кто-то слышит кому-то кому-то даже нравится чему вы вы решили э, Светку Ото а самый на природе на турбазе мы хотели собрать всех наших друзей для того чтобы увидеть увидеть их они нас поздравили ну что собственно сейчас и происходит ну хотелось это сделать все на свежем воздухе а не в закрытом помещении и удалось Сал Светку они... Да, приехали, приехали, друзья. Все нас увидели, мы увидели всех. Спасибо всем огромное. Ну, все отлично. Так, Ну, по Шурику, ты знаешь, что делать, давай. я знаю, знаю. Смотри, значит, здесь мы тебе сделаем такой хохолочек, да, он такой модный. Нет, нет, молчи, знает. На бачок, на бачок сзади вспушили. Нет, нет, знаю. За, вот так мы залезали назад, а вот по бачкам тут вздрючили. Сейчас меня комбат вздрючит, стриги быстрее. о <звучить> ну що Валера, і скупаєшся у річці сьогодні, тільки після того як ти нарнеш. Що в нас буде із е, автоперегонами цього сезону? Ну ми розраховуємо, що в цьому году ми відкриємо наш тіта е, в кінці мая. Начнем наше теж проводіть соревновання по дракрейсингу. Що ти одягаєш, коли йдеш на природу? Чим е, та одежа відрізняється, коли ти в місті? Я, я, я зрозуміла тебе. Я вважаю, що не важна, куди ти їдеш в ліс або е, или... В полі или же на морі, или же... Хорошо, і же ти в нужно выглядеть хорошо и по темі по погоді, скажімо так. Це була рубрика автопатія. Ось так люди відпочивають на турбазі, і ми бажаємо вам гарного відпочинку.